личное лидерское развитие, то есть развитие, личное развитие лидера. Мы говорили о том, что чтобы иметь власть с людьми и с Богом, нам нужно работать над собой, чтобы понять свой авторитет в тайной комнате. С этого места мы начинаем, мы посмотрели вчера с точки зрения учения и обучения. Постоянное, продолжительное самообучение, которое должно быть над нами и в нашей жизни. Если мы, вчера мы смотрели Евангелие от Матфея, 6 глава, где Иисус говорит нам о том, что если кто хочет, если 6 глава 5 и 6 стихи, чтобы мы закрыли, если кто хочет молиться, пускай закроет свою дверь за собой и молится Отцу в тайне. И тот, который видит тайное, воздаст явно. И я именно хочу говорить, что это было в области, то есть ты занимаешься над собой, когда никто не видел. Ты работаешь. Я думаю, что мы подробно, очень подробно рассмотрели то, что поможет нам поняться и развивать себя в хорошего лидера. Если мы будем делать то, что я говорил нам вчера, если мы будем двигаться в этом направлении, вы не останетесь простым человеком. Ты не можешь быть простым при таком образе жизни. Поэтому сегодня я хочу продолжать другое направление. Я сказал, две вещи. В двух направлениях нужно будет работать, если вы хотите развить в себе сильного лидера. И второе направление сегодня это развитие личное общение с Богом. Это развитие себя в плане молитвы. Личное развитие себя в лидера через молитву. Развитие себя в лидера вчера было через самообучение, сейчас через молитву. Но я хочу вам сказать, что молитва, она настолько важна, что не существует человека на свете, который сильнее, чем его молитвенная жизнь. Если вы не слышали, я повторю. Не существует духовного человека, который был бы сильнее, чем его молитвенная жизнь. А молитва, ваша молитвенная жизнь, ваша жизнь в общении с Богом, она определит, сколько у вас будет власть в духовном мире. Никто не бывает духовно, особенно если он лидер, никто не будет иметь больше авторитета в духовном мире и перед людьми также больше, чем время, которое он для себя уделил молитве. Я бы хотел сказать, что нет для лидера, для ничего формирования лидера, чем это. То есть мы должны научиться воевать против своей плоти, воевать со своей слабостями, воевать и подавлять ветхую природу и выигрывать эту войну молитвой. То есть, потому что плоть, именно такая молитва, вы знаете, есть молитва, которой мы молимся, которая очень приятна. Особенно, когда все в церкви, 30-минутная молитва, или 5-минутная молитва, тогда все хотят молиться, когда вся церковь собирается. А есть другие молитвы, которые намного глубже, где нужно будет пахать. Есть молитвы, где тебе придется трудиться по-настоящему. Тогда вообще не хочется. Именно поэтому я использую слово, нужно именно воевать со своей плотью, победить и составить эту плоть замолчать, пока ты хочешь сказать, нет, я хочу определить свою судьбу с Богом. Я хочу провести время с Ним и решить кое-какие вопросы с Ним, чтобы плоть молчала в это время. Так что молитва важна для всех нас. И когда я говорю о молитве, я не просто имею в виду, обыкновенные молитвы, как люди понимают. Если мы хотим молиться как лидеры, и чтобы эта молитва сделала нас кем-то, то это должна быть молитва эффективная. А молитва, которая будет услышана, должна быть эффективна. А молитва, которая будет эффективная, должна быть усиленной. Потому что написано, что много может только усиленная молитва. Так что, если мы хотим быть настоящими лидерами,
Nam нужно выучить молиться и научить себя, развивать в себе качество и умение молиться усиленно. Есть некоторые люди в церкви сегодня, которые уже потеряли, что это значит. Они вообще не понимают, что есть еще глубокое измерение молитвы, которое мы называем усиленной молитвой. Это когда ты ставишь условия себе, твоей плоти, когда ты ставишь себя под, как это вам сказать, под прессом или когда ты ставишь себе, согнул себя и говоришь, что нет, я буду в этом состоянии, пока я не одержу победы. Это согнуть свои потребности временно, согнуть свои плоские, крики. И говорит, нет. Вот то же самое то, что делал Иаков, когда он воевал с этим ангелом. Всю ночь он воевал. Это не просто физически. Никто не может. Написано, из твое имя будет Израиль от Иакова, потому что ты воевал с Богом и одержал победу. Вы, конечно, знаете, что никто не может победить Бога в молитве и так далее. Сражение. Так что речь не идет о физическом сражении. Князь, Божий князь, или как это его обозначает, князь Божий. Или, не просто князь Божий, Израиль обозначает. Израиль обозначает человек, который боролся с Богом и одержал верх. Так что, и это духовно, это не физически, конечно. Никто Бога никогда не видел. И ангела, это все духовно. Он во сне это делал. Он во сне, так что это духовно. И то же самое, многие из нас, мы должны научиться именно вот таким образом. Знаете, когда уже утром было, и нужно было этому ангелу идти, он говорит, нет, я тебя не опущу, пока ты мне не дашь ответ. Есть такие молитвы, есть такие времена, когда мы должны вот так стоять в молитве. И говорит, Господь, я делал свою часть. Теперь я свободен, я спокоен. Не буду переживать, о чем мы говорили днем. Я не буду беспокоиться, я не буду переживать за Бога. Это не мое дело. Я уже свое сделал. Я уже побил с тобой в молитве. Я уже сражался в молитве. Все, теперь я спокоен. Я свободен. И я живу в отдыхе. Потому что некоторые, которые слышали меня днем, они подумали, что это значит, не надо напрягаться. Не, надо напрягаться. Только не надо переживать. Ведь тут я просто стараюсь баланс свести. Я хочу дать вам некоторые ключи и шаги. То, как я вам дал вчера, как вам развивать свое учение, обучение Библии, самообучение. То я хочу сейчас дать вам некоторые шаги, как вам развивать себя молитвенно. Или что побудит, какие шаги побудит, вещи, которые побудят вам к лучшей молитвенной жизни. Евангелие от Марка, 1 глава, 35 стих. 1:35. А утром, встав весьма рано, вышел и удалился в пустынное место, и там молился. У Бога был, и у Иисуса был один из его приоритетов. Это всегда молитва. У Иисуса было больше последователей, чем у каждого из нас. Каждый день за ним последовало множество людей. Но он никогда не был слишком занятым, чтобы уединиться с Богом. Он не позволял работу, он не позволял дела, он не позволял окружение, он не позволял народу и толпе мешать ему уединиться в молитве. Если ты не дооцениваешь твою молитвенную жизнь, ты не планируешь жить далеко с Богом. Человек, который не может отстранить себя от всех дел, человек, который не способен организовать себе так, чтобы поставить все остальное дело во второй план. Чтобы лишь уединиться с Богом. Он еще не готов для высокой высоты, для высоты. Он еще не готов для высоты. Пока он внизу. И будет там гулять долго. Он будет там гулять долго. Внизу. Так что, если человек, который хочет иметь успех в служении, номер один, ты должен определить для себя, что Бог,
он выше всего, он превыше всего, и твое отношение, личное отношение с ним превыше всякие твои другие приоритеты. Проводить время с Богом намного лучше и важнее, чем давать консультации. Проводить время с Богом намного важнее, чем проповедовать. Проводить время с Богом намного важнее, чем быть в церкви, ходить по воскресеньям. Уделить уединенное время с Богом намного важнее, чем все другие твои деятельности, которые ты делаешь для Бога. Это должен быть номер один приоритет. А если ты еще не дорос до этого, ты еще не дорос до того, чтобы достичь успеха, значит, ты еще не готов вообще для успеха. И ты можешь сидеть, и гулять по городу, будь обыкновенным. Но если ты хочешь быть в Божьем движении, сверхъестественным в руке Божьей, и быть подобным на орудие, которое разбивает, скалы, и быть как в руке Божьей, как молота, который он разбивает всякие твердыни дьявола. Ты должен проводить с ним время. Ты должен научиться уединиться с ним одни. Ты и он. Потому что все остальное зависит от того, что Бог дает тебе. Все остальное, служение людей, зависит от тебя. Если тебя не будет, их не будет. Поэтому Бог ценит тебя больше, чем ту работу, которую ты делаешь для Него. Поэтому Он ценит тебя, и Он хочет иметь тебя больше, чем Он хочет иметь тысячи или миллионы, которые ты делаешь. Потому что если тебя не будет миллиона. Ты нужен Ему, чтобы собрать миллионов. Поэтому у Бога есть миллиарды людей сейчас по миру. Сколько населения мира? 6 миллиардов. Ему нужно одного человека или кого-то, кого он мог бы использовать, чтобы собрать эту жертву. У него есть миллиардов, он мог бы собрать их сам, без проблем. Но ему нужен человек. И ничего не сделает, кроме как только через человека. Он говорит, я ищу, искал среди них человека. Так что ты важнее, чем все большое служение, которое у тебя есть. Очень часто некоторые из нас даем себе такие excuses, такие извинения и поводы. Говоришь, что, я занят, у меня такое служение. Сброс. Самое большое твое служение, это служение Богу. Один на один с Ним. Так что, если ты еще это не понял, ты можешь вернуться в детский сад в духовном мире. Да. Ты имеешь право заниматься деятельностями Божьими или Божьими делами только после того, как ты уже провел достаточное время с Богом. 8, допустим, Деяния апостола, 1 глава, 8 стих. С 4 по 8 стихи. Он говорит, что не отлучайтесь от Иерусалима. Он запретил им. Не отлучайтесь, пока вы не облегчитесь силой свыше. Это не он не виноват. Он никого не загоняет на служение или куда-то. Он никого не гонит, что спешит, быстрее наднимается. Он говорит, no. Сиди, успокойся. Будь со мной. И я вам скажу, они ждали 10 дней один на один с Богом наверху, на 2 этаже. Терпение набрали. 10 дней там, только молитвы и посты. Когда сила свыше сошла, как землетрясение. Это то, что мы видим в Деяния апостола 2 главе потом. Кто-нибудь здесь? Так что молитва важна. Иисус не пренебрегал это. Допустим, Иисус мог бы сказать, я же сын Божий, в конце концов. Вот у меня Царство Божие внутри себя есть. Но он знает, что Царство Божие внутри него есть. Но если он не будет общаться с Отцом, который есть главой Царства, как он может проявить это Царство? Слабовато получится. По-вашему, многие из нас получается очень слабо в этом направлении. Хотя он в нас есть. Вы еще со мной, нет? Так что, во-первых, первый шаг к развитию личной молитвенной жизни. Вы должны быть подобны Иисусу. Выделите себе каждый день определенное количество времени. 30 минут, час, 1,5 часа, 2 часа. Но чтобы было стабильное.
количество времени, которое вы будете проводить с Богом каждый Божий день. Есть некоторые, которые даже могут более дисциплинировать себя более сильно. Они могут говорить, что каждое утро, или каждый днем, или каждый вечер буду проводить столько времени. Но от тебя определенное время на день. И пускай это для тебя будет религиозно сохранено, то есть фанатично сохранено. Фанатично. Чтобы это было самое важное в твой день, в этот день. Допустим, просыпайся в день, чтобы самое важное время, которое у тебя в этот день, будет твое время с Богом. Допустим, у нас завтра будет служение исцеления, служение помазания, будет свидетельство воскресения из мертвых. Но самое важное для меня, это будет мои 2 часа или 3 часа с ним с утра. Остальные это уже продукты и результаты этого тайной комнаты. Это тайной комнаты. Все эти чудеса уже, которые здесь будут, раковые, исцеления и так далее, это уже не меня не волнует. Это уже результат, это уже последствия, короче. Но самый важный день, который я ожидал завтра, это мое утреннее время с ним. Это всегда должен быть твой кайф. То, чего ты ожидаешь. То есть каждый день у каждого должно быть это. Одни, которые есть, которые более строгие, которые говорят с того, может быть, с какого-то часа до какого-то часа. Но есть, я, допустим, делал это раньше. Особенно, когда я был меньше свободный, когда у нас, не то, что меньше свободный, когда, допустим, когда я еще не женат, или когда у нас еще не родился ребенок, я был, но сейчас тоже я могу это делать, но я вижу, что я более расслабленный вроде бы, но я определенное время, которое я наметил, сохраняю каждый день все равно. Конечно, Бог позволит тебе иногда пройти через такие ситуации, что ты даже не сможешь молиться 1 минуту в день. И Бог будет специально устраивать такие время, чтобы ты не начал иметь веру в твою молитву. Чтобы молитва твоя не стала для тебя опять упование в явление, как у Илии. Проявление, как у Илии. Чтобы молитва эта не стала, ты не начал смотреть на это опять как магии. Или как талисман. Чтобы ты мог просто видеть, чтобы ты всегда ставить эти вещи, как молитва, на свое место. Это не то, что отвечает тебе. Это не то, что тебе дает успех. Это не то, что дает тебе прорыв. То, что дает тебе прорыв, это то, с кем ты проводил это время. Не то время, которое ты проводил. Кто-нибудь здесь со мной? То есть то, кто важен, это не столько количество молитв, которые ты совершил, а кому ты совершил эту молитву. Поэтому иногда он уберет вообще эту молитву из своего расписания. Чтобы ты мог знать, что даже без этой молитвы он остается с тем же самым Богом. Но есть некоторые, которые скажут, что вот у меня не получается, значит Бог мне не позволяет. И они пойдут 2-3 месяца пролеты без молитвы. Вот когда ты упадешь, ты прямо лбом в грязь. Потому что во имя того, что Бог тебя тренирует, ты не можешь скрыть под этим лень. Бог не терпит лень. То когда я говорю, допустим, что Бог сделает так, чтобы ты обошелся без этой молитвы, и Он тебя еще при этом проявит больше знамен и больше помазания, чем когда ты молился 10 часов. Когда я это говорю, я имею в виду, что Он это позволит, чтобы ты не имел веру в эти вещи, но Он не захочет, чтобы ты превратил это в традицию и начал гулять. Не. Если ты начинаешь вообще гулять и обойтись без молитвы, вообще дьявол тебя так поймет в каком-то угле. Он даст тебе хорошее по заднице. Дьявол, я его знаю. Не шути с ним. Так что это все должно быть в порядке. И не ты должен тогда сказать, устраивать себе каникулы в молитве. Это Бог знает ситуации, какие. Ты просто сам видишь, что не получается. Но у тебя должно быть это все равно приоритет. Ты должен всегда это ставить приоритет. То не надо расслабиться во имя того, что я не хочу стать религиозным. Вы слышите меня, да? Или слишком напутанно говорю. Хорошо?
Amen. Так что у тебя должно быть личное время, которое уделяет каждый день. Проводишь с Иисусом. То, что важно сама, и то, что произойдет, это знамение, это не та молитва, а общение с Отцом. Это отношение, которое вырастает от этого. Вы поняли, да? Потому что ты познаешь Его через это. Он тебя познает, ты посвящаешь себя Ему также. Второй. Как себя развить себя, развивать себя, понять себя молитвенную жизнь. Понять, развить своего молитвенную жизнь, чтобы соответствовать жизни лидера. Постарайся иметь собственное время отлучения с Богом. Собственное время отлучения с Богом. То есть, кроме того, что мы каждый, уединение, да, время уединения с Богом. Кроме того, что мы все с вами молимся каждый день, все молятся. Кто-то с семьей, кто-то сам, кто-то... Это повседневный день, это у всех верующих должна быть такая жизнь. То, что первое, то, что я говорил. Но как служитель, который рассчитывает на большого успеха, в деле Божьем, и который хочет быть лидером, чтобы за ним люди пошли. Кроме того, что ты молишься каждый день, как все, ты должен развивать в себе другую культуру и привычку уединяться отдельно с Богом. Уединение. Личностное уединение с Богом. Что это значит? Это значит, ты выбираешь какое-то время, либо в году, сколько-то дней, ты уходишь и проводишь каникулы с Богом. Уединяешься с Ним. Либо это раз в месяц, либо это раз в 2 месяца, или раз в 3 месяца. Но чтобы у тебя было зафиксировано, чтобы ты сам знал, что есть вот сколько-то дней, которые я просто с Богом напролет. Никто там не стоит между вами. Ни дети, ни семья, ни жена, ни муж теперь, ни работа, ни церковь, ничего. Ты просто с Ним забываешь обо всех житейских делах, обо всех проблемах и заботах. Но я это не говорю, как для верующих простые. Я говорю, как лидерам. Помните название нашей темы? Как развивать себя в лидера. То есть, развитие лидера. Через молитву. Это лидер. Мы говорим о лидере. А пастыря и проповедники это лидеры прежде всего. Потому что когда я был младенцем, я слышал такие вещи, я испугался. Я говорю, Боже мой, тогда я умру, наверное. Или я никогда не состоюсь как пастором. Но когда я говорю с взрослым людям, то они понимают. Правда, я говорю? Понимаете меня? Вот. Поэтому если ты хочешь быть лидером, который не просто будет иметь название, или просто галушка там иметь, но который будет иметь власть не просто перед людьми, чтобы люди бегали за тобой, но лидер, который Бог будет признать. Лидер, который ангелы знают и узнают его голос. Который начинает говорить на служении, только что сказал и все ангелы начинают бегать туда-сюда. Чтобы исполнить то, что он скажет. Это значит, есть власть над ним. Вот об этом мы и говорим. Так что, если ты хочешь развивать себя в молитвенной жизни, как лидер, Божий лидер, у тебя должен быть это второе то же самое. Допустим, у меня каждый месяц есть, я даю десятину Богу. Хотя бы 3 дня. Чтобы просто, побыть с Ним. Моя жена и моя семья отпускают меня. Потому что они знают, что прежде всего, даже раньше них, в моей жизни должен быть Бог. Он на первом месте. Я забываю о церкви в это время, о семье в это время. Звоню, конечно, домой. Чтобы знать, как дела там. Следующее. Я бы хотел сказать, что тут желательно соединить вот такие времена уединения с пастом. Желательно это делать с пастом. То есть, если ты будешь уединяться и помимо Бога с тобой будет твоя колбаса и салат, и будешь варить картошку и так далее.
Тут тебя не хватит времени, чтобы как-то быть с Богом. Ты не успеешь. Так что, когда ты знаешь, что ты идешь к Богу непосредственно, лучше отложи катушку на несколько дней. И можно подарить твой риск кому-то также. Да. Хорошо. Допустим, когда я был пастором, со второго года, я начал ощущать очень сильную усталость. И я начал видеть, что я молюсь, и я молился в то время где-то 3 часа в день. Я думал, но все равно что-то не хватает. Я начал чувствовать бремя на себе. И легкость соблазн. Я дошел до такого, что я уже не могу смотреть, слишком, я должен себя дисциплинировать, чтобы не смотреть некоторые вещи или не. Это не есть жизнь победы. Это не есть жизнь победы. Или чтобы не делать какие-то вещи. Но когда ты вещи стоишь на духовном мире, это не, каждая картина тебя не соблазняет. Ты намного выше них, что ты в сфере доминион, как это называется. Ты доминируешь над грехом, над соблазнами, ты даже не думаешь, не вспоминаешь искушение. Но когда ты как лидер начинаешь замечать за собой, что ты смотришь телевизор, какие-то картины и ерунду там показывают, и что-то трогается в тебе. Ты не в очень хорошем состоянии. Или ты тем более на улице видишь женщину или мужчину, и что-то ты чувствуешь, что нет, очень смотреть еще раз. Если ты еще продолжишь в этом состоянии, еще меньшешь. Остальные напишут тебе историю. Бил такой. Но чтобы, чтобы на уровне, доминион, на уровне господствования, на уровне превосходства над грехом, болезнью и так далее, нужно себе ставить. Нужно иметь такой образ жизни, который тебя настраивает на много вещей, на много больше этих вещей, чтобы тебе не пришлось тратить слишком много времени на сами изгнание плоти, изгнание глаза, изгнание бесов, изгнание. Ты уже не знаешь, что изгнать. Скоро сели телевизор, выгоришь из дома. Но на улице, куда ты дойдешь? Поэтому надо просто иметь духовную победу. И чтобы это иметь, но допустим, у меня не было проблем в этом направлении. А тут, потому что давление служения, бремя служения, это что нет, у тебя уже не хватает силы противостоять греху. Значит, тебе надо усилить свою молитвенную жизнь. Или ты обнимаешь женщину, и ты обнаруживаешь, что у тебя уже не ту музыку играет эмоция. No. Или мужчина обнимаешь, и чувствуешь, что не туда пошла эмоция. No. Надо поправить это дело. Надо поставить себе на много вещей. Ты должен обнять женщину и чувствовать, что ты обнимаешь сестру, или маму, или дочку. Есть многие разные, многие подсказки, которые тебе подсказывают, что тебе надо улучшить свою жизнь. Допустим, другой раз я много работал физически. Но я могу работать физически больше, чем обыкновенного человека. Благодаря двум вещам. Благодаря тому, что у меня очень хорошее духовное покрытие, но молитвенное покрытие. Я молюсь, и за меня молятся. Допустим, если за меня не молятся, я знаю. Если, допустим, кто-то должен молиться за меня какой-то день, и в этот день, или в какой-то промежуток дня, кто-то пропустил, и это не делает, я это знаю. Потому что я чувствую. У меня есть свет. Допустим, если в день какой-то я вышел без моих, определенный режим молитвы, я устаю быстрее в этот день, чем обычно.
Вот, и когда я там входил в систему, что я устаю физически, чем обычно, обыкновенные люди устают так. Но я, могу идти extra mile, дополнительный миль, благодаря тому, что я раньше себя хранил в духовном, пораженном духовном состоянии. Я могу набежаться туда-сюда еще. То есть крепость духа дает крепость еще плоти. Конечно, я устаю, но не так часто. Но когда я мало молюсь или слабо молюсь, я вообще выбитый. Когда я молю, работаю только чуть-чуть. Вы поняли, что я имею в виду, да? Но когда ты обнаруживаешь это постоянно, как ты служитель, значит, тебе надо улучшить и увеличить твое время с Богом, развить, увеличить это больше, чем было. Твоя молитвенная жизнь. Следующее. Это третий, да, будет или четвертый? Третье. Было бы хорошо вам, как духовный лидер, если вы хотите быть духовным лидером, который действительно, будет разрушать дела дьявола во всех планах и выигрывать невидимые битвы. Вы знаете, конечно, что особенно если вы лидер на уровне не просто одной церкви, особенно если вы лидер на уровне города, или лидер на уровне страны, или лидер на уровне мира. А есть некоторые битвы духовные, которые идут против вас и ведутся о вас, и относительно вас, которые вы не знаете. И никогда не узнаете, пока вы не увидите Иисуса лицом к лицу. Есть сражение постоянно, что касается нас. И бесы, множество числа идут против лидеров. И против, пасторей и так далее. И это есть, это реальность. Мы это не видим, потому что мы не видим духовный мир. Но если ты хочешь из тех, которые хочет одерживать эти невидимые победы регулярно, важно, чтобы ты добавил в твоей молитвенной жизни регулярные ночные молитвы. Регулярно я имею в виду хотя бы раз в месяц, или раз в 2 недели, или раз в неделю. Как у тебя получится? Не обязательно лично. Можно со всеми, со всей церковью, или лично, или как у тебя получится. Потому что ночью обычно гуляет дьявол. Он гуляет. Ночью он делает свои дела. Поэтому дела тьмы. Есть князь, который господствует над делами тьмы. То есть, как там написано, власть начальства, духи, мироправители тьмы века всего. Вот, именно мироправители. Есть мироправители, которые господствуют мира тьмы. И они любят темноту. Они любят ночь. И именно тогда, когда все спят, все Божьи генералы сложили свои власти, свои силы. Они спят. Тогда, дьявол любит гулять. Поэтому очень важно, чтобы иногда ты наносил их неожиданные удары. Да. Чтобы ты с другого угла восстал. Аминь. То есть это не обязательно для нормальных христиан. Но если для христианин, который хочет ходить на уровне власти, на уровне, постоянной победы, желательно не ограничивать свою жизнь таким образом. Желательно поднять свою молитвенную жизнь на высокий уровень. Значит, Иисус Христос не пренебрегал ночные молитвы. Допустим, когда мы говорим о ночной молитве, сейчас кто-то думает, это только церковь слова веры или какая-то церковь. Это просто их традиция. Но. Если Иисус что-то делал, это уже превращает эту вещь в все мирное, все христианское, общехристианское. Не просто что-то, которое отдельная церковь может делать, не может не делать. Но если Иисус как лидер посчитал нужным молиться по ночам, я идти, это обязательное дело. Обязательное дело. Это может быть собрание общее, это может быть личное, как получается. Когда-то у меня получалось сделать личные молитвенные, ночные молитвы.
я имею прекрасное время. Это когда я жил один. Теперь у меня не получается, но зато у нас есть в нашей церкви по пятницам ночные молитвы, которые я стараюсь быть. Так что у тебя должны быть тоже регулярные такие молитвы, хотя бы раз в месяц. Либо со всей церкви, или сам. Или раз в 2 недели, или каждую неделю, как у вас получится. Евангелие от Луки 6 глава, 12 стих. Мы видим, что Иисус не пренебрегал это дело. Евангелие от Луки 6, 12. В те дни взошел он на гору помолиться и пробил всю ночь молитвы к Богу. Иисус знает, что есть причина, почему нужно бодрствовать по ночам. Пробил там всю ночь молитвы к Богу. Даже Иисус. Это дает тебе что-то, которое ты не знаешь. Но я потом объясню. Все то, что дают молитвы, то, что мы сказали, все, что они дают нам молитвы, именно как служителю и в нашем служении. Я вам это все опишу сейчас. Такие усиленные и хорошие молитвы, поставленные молитвенная жизнь. Какие победы, что они приносят в вашу жизнь. Но не сейчас, я пока закончу. Еще, если ты хочешь быть хорошим лидером, очень важно, чтобы ты практиковал еще, это 4, да, будет? 4, чтобы вы практиковали совместная молитва с другими верующими. Просто практиковать совместные молитвы. Это может быть на ночной молитве, это может быть просто где-то другое, на лидерском или просто где-то, где другие, не вся церковь обязательно, просто где другие верующие были. Имеешь в виду, где будет больше, чем ты одного. 2-3 человека или 1000 или сколько. Потому что есть сила в общей молитве. Написано, если 2 или 3 согласятся. Бог всегда ищет таких людей, которые бы имели одно сердце, один дух и согласятся в молитве. И это поднимает вас в другой уровень отвеченной молитвы. Так что очень важно, чтобы мы как лидеры церкви практиковали это тоже. Иисус часто уходил в единенное место со своими учениками, чтобы молиться с ними. То есть он практиковал это дело. А ты как лидер, очень важно, чтобы ты внедрял кое-что в твоих лидеров. Есть что-то, свои подопечные. Есть что-то, что переходит наших людей, когда мы проводим с ними время. Особенно в молитве. Ты даже можешь не молиться за них непосредственно. Но когда ты практикуешь это просто с ними, что-то переходит на них. Так что получается, что такая молитва достигает не сразу, не сколько задачи сразу. Она отвечает в вашей молитве совместно, она ободряет тебя, назидает их и переходит, и передает им кое-что, какие-то духовные дары. Следующее. Пути, как мы можем развивать свою личную духовную молитвенную жизнь. 5, да? Практикуйте, упражняйте себя в ходатайственной молитве. Старайтесь молиться за других. Ходатайственная молитва – это молитва, которую мы совершаем для других людей. И эта молитва больше, очень часто бывает молитвы брани, молитвы воинствующие, такие молитвы, которые упорные, которые интенсивные такие. То есть позволять себе, отдать себе Духу Святому, чтобы ходатайствовать через тебя. Ты говоришь, как это делать? Постарайся молиться в Духе. И позволять Духу, прикасаться к тем местам, куда ты не можешь идти. И куда ты не мог бы идти сам. Это понятно, да? Теперь, зачем нам, как лидерам, проводить такое время с Богом или такие внимания уделять молитве и так далее? Зачем нам развивать свою духовную жизнь? Я сказал уже утром, что я помню, как Кеннет Хейгин сказал, что когда он начал молиться 6 или 45 минут в день, что изменения такие пришли огромные в его служении. Что дары Духа Святого начали использоваться и так далее. Что если человек может сохранить это обычай, час или полчаса, даже в день, чтобы это было регулярно, то твоя жизнь не останется по-прежней.
Но не только это cosa пример, но я вам скажу сейчас и перечислю вам, какие пользы такие усиленные, развитые молитвенные жизни даст вам, как служителю. Во-первых, если у вас будет дисциплинированная молитвенная жизнь, огонь Божий всегда будет гореть в вашей кости. Молитва не позволяет огню Духа Святого потушиться в вас. Я обнаружил несколько лет тому назад, что когда я засуетился, и мне не получилось молиться 3 дня, мне уже вообще не хочется молиться больше 2 минут. Я попал в такую сложность, чтобы молиться 15 минут. Потому что я только пропустил 3 дня регулярной молитвы. То есть огонь потушился, или потух. Вот, если мы не хотим, чтобы огонь Духа в нас потух, очень важно, чтобы мы держали темп, молитвенный темп на стабильном уровне. Стабильно. Чтобы не позволять себе опускать ниже определенной молитвенного уровня. Следующее. Особенно такие молитвы, ночные молитвы и личные молитвы с Богом, они идут туда, куда вы не могли идти. Я уже сказал, что есть силы, духовные силы, которые группируются против лидеров. Особенно когда ты лидер большой церкви или города или страны, есть определенные бесы, которые идут на тебя на том уровне, который ты находишься. Если пастор маленькой церкви, есть определенные бесы, которые направлены на тебя на том уровне лидерства, который ты занимаешь. И поэтому мы знаем, что есть духовный мир, правильно? Вот. И эти духовный мир, они воюют нас, они хотят уничтожить нас. Поэтому молитвенная жизнь, вообще любая молитвенная жизнь, и стабильная, и хорошая молитвенная жизнь, постоянно разрушает планы и дела сатаны. Мы же не знаем, какие планы у него, и какие дела он замышляет. Но твои молитвы, просто ты даже не знаешь, что. Но пока ты молишься, Дух Святой ведет с тобой за тебя бран. Хорошо, вы первый, который я сказал, напишите его местописание. То есть я говорил сначала про огонь Духа, да? Это от Луки 4, первые 2 стиха, и 14 стих. Второе, которое я сейчас сказал, Ефесянам 6, 11 по 12 стихи. Стабильная и сильная молитвенная жизнь приносит освобождение в твою церковь. Приносит сверхъестественное движение Божье в жизни других людей. Может быть, не в твою церковь, но в жизни других людей. То есть, когда ты сам просто у себя в комнате молишься, и сохраняешь эффективную, сильную духовную жизнь, и молишься, и сохраняешь молитвенную, эстафету, молитвенное бодрствование, автоматически, не обязательно, что ты идешь молишься за кого-то. Автоматически Бог прикасается к людям и помогает и разрешает, особенно когда ты ходатайствуешь. Допустим, очень часто я сплю дома у себя, и мой дух ходатайствует. Или я где-то ходатайствую дома. Я молюсь, когда я в молитве. И я молюсь просто как нормально здесь. А кто-то нуждается, и знаете, у нас большая церковь. Вы не представляете, вы все пастыря здесь, многие. Я вам скажу, я не буду больше занят, чем вы. Но я не больше занят, чем вы. Я не занят слишком. Я все это предпочитаю решить в духовном мире. Почти каждый месяц кто-то приходит ко мне, пока я дома, молюсь где-то, или дома, или где-то. Мой дух идет к кому-то в другом части города и говорит им слова, или служит им какие-то определенные вещи. Допустим, кто-то идет домой и думает совершить самоубийство, и слушает мой голос. Как будто я стою за ним, сзади. И слышит, как я молюсь, махала, махусикита, я баба, мой голос. И говорит, что не сделай это, пожалуйста, я прошу тебя, Иисус тебя любит, не сделай это. И все. В это время я не знаю ничего, я просто молюсь дома.
Или, допустим, кто-то спит во сне, и Бог мне, допустим, я молюсь, как обычно, просто дома сплю. И я просто молюсь, и я прихожу к этому человеку, да, мой дух приходит и говорит некоторые вещи ему или ей об этой ситуации, которую я даже не знал ничего сам. И когда этот человек приходит ко мне в жизни, при жизни, и мне говорит, вы мне сказали такое, я вас видел, я говорю, я даже не в курсе. Но вы знаете, Дух Святой знает то, что мы не знаем. И поэтому существует орудие, которое мы называем молитвой. Так что очень часто вы можете не знать, что, почему. Но Дух Святой знает. Аминь. И Он ходатайствует за святых по воле Божьей. Кто-нибудь со мной? Так что просто будьте верны перед Богом. И через ваши молитвы Бог будет приносить освобождение, спасение людям. Даже то, что я говорю сейчас, это происходит даже с неверующими людьми. Почти каждый раз люди приходят ко мне, неверующие, и говорят, я был в больнице перед операцией раковой операцией, или дома. Меня отказались от меня. И я вижу вас, что передо мной стоит такой человек. Он меня никогда не видел ни по телевизору, ни что. И говорит, иди по этому адресу, и ты увидишь его там, он спасет тебя. А это не однозначный раз. Это не однозначно. Я могу в воскресенье встать и сказать, чтобы люди, которые из церкви Слова Веры, которые пережили это, либо до, когда они еще были в миру или в церкви, чтобы они стали, вы бы видели десятки станут. Но я не ходил никому, тем более, когда они неверующие. Я даже не рассказываю эти свидетельства. Но я просто вот этот пункт хочу, чтобы оно дошло до вас. Потому что молитва это такая неблагодарная вещь. Мы молимся, и очень часто ты даже не знаешь, что такое есть. Ну, не все же приходят к тебе рассказывать. Хорошо, что иногда кто-то приходит мне говорит. Но в основном же не говорит. Вот. И очень важно, чтобы вы знали такие свидетельства. То вы могли быть ободрены, что отца вы не знаете, может быть. Отца вы не знаете, но Бог что-то делает через ваши молитвы. Что? Я расскажу вот об этом как раз. Ну, я спал, и у меня было такое... спал ночью, вот. И перед этим у меня было такое... Я слаб в молитве, я почти не молился. И я уснул, и где-то в 4 часа ночи, ко мне пришел Сандей, и прям дотронулся, и мне сказал, вставай и молись. И я встал, начал молиться, и та сила была. Аминь. То есть такие вещи бывают, которые Бог будет совершать посредством вашей молитвы, когда вы даже не думаете об этом. Вы у себя дома, вы даже не видите ни видения, ничего, но будьте верны в этом деле. Слава Богу, у меня была семейная проблема, и я не знала, что делать. Да, было тяжело. И я видела, как пастор Сандей ходил тоже в проблеме, рядом со мной ходил. Я думаю, почему же я ему ничего не говорю? Но он своим видом настолько показал, что он идет с охраной, он никого не боится. Он с поднятой головой, а я хожу с тачечкой. Я утром проснулась и говорю, Господи, забери от меня эту ношу. Я не хочу быть с ношей. Я хочу быть выпрямленной, как пастор Сандей, идти впереди и с победой. И действительно, знаете, в молитве это отдала. И тут же я почувствовала, что Господь меня укрепил и сделал меня сильной в вере. И очень много, я могу сказать, свидетельств, которых Бог показывал мне через пастора Сандея, как мне себя вести для того, чтобы быть укрепленной. Слава Богу. Хотя я не знал об этой всей истории. Что вы хотели сказать? Быстренько. Что касается этой темы, да? Я хотела сказать, что у меня очень сильно была головная боль. И я хочу сказать, что Бог, Он никогда не опаздывает. Позвонил Юра Коршунов, сын пастора Олечки. Вот. Он позвонил, и я говорю, Юра, как только включаю прославление, все прекрасно. Только переключаюсь на свои дела, все, опять головная боль возвращается, все, говорю, помолись. Он говорит, ну ладно, положи на голову трубку. Я говорю, считай, что она уже там. Он помолился, я легла спать. Боль еще была. В 3 часа ночи, Дух Святой поднимает. Как огурчик народился свежий. Вообще очень часто поднимает Дух Святой именно в 3 часа ночи. Не знаю почему. Спасибо. Это чуть-чуть в другом направлении, но тоже Бог так работает.
Я уже... Но должна относиться к теме. Только. У меня проблема, ну как проблема, конечно, она уже не проблема, но детки мои еще не покаялись. И вот я недавно видела сон, что приходит пастор Сандей в семью мою и со всеми разговаривает, и я поняла, что это приходит изменение в мою жизнь и в жизнь моих детей. И слава Богу, я верю, что это его молитва была. Аминь. То есть это реальные вещи. Допустим, я был на собрании новообращенных, и одна женщина тоже таким образом. Я не знал, что у нее было, по-моему, перед операцией, неверующая. И она ей просто говорит, она слышит мой голос, включи телевизор, 9:30, 7 канал. У нее был рак груди. И когда она включила этот телевизор, как раз Бог мне дал слово мудрости. И эта передача была записана 2 недели до того. Она смотрела и просто прибежала в церковь, и она знает, где это находится. Она даже не ходит в церковь. Она говорит, я православная. Да, слава Богу. Но я просто думал, я приду и скажу вам, такое было. И пошла опять, ради себя православную. Класс. Да, то есть мы не можем ограничивать Бога, и мы не можем даже себе представить, сколько битв мы можем выигрывать только на место молитв. Так что очень важно, чтобы мы были верны как лидеры, и даже в таких родовых мелочных делах Бог исполнит. Аминь. Что еще делает для тебя и для нас такие стабильные, сильные молитвенные жизни, как лидер? Я скажу так, что твоя сильная и стабильная молитвенная жизнь поднимает армию из сухих костей. Иезекииль 37, вы знаете, это место писания. Я не буду считать, но не надо открывать, просто запишите себе. Иезекииль 37, можно с 1 по 10 стихи. Все то, что мы имеем сейчас. Допустим, мы всегда переживаем о лидерах. Господь, откуда мне взять лидера, откуда мне взять лидеров, домашней группы, откуда мне взять администратора, откуда мне взять это самое. Но половина этого дела будет сделана, если мы на места молитв. Иисус сказал Иезекииль, Господь сказал Иезекииль тогда, что Он говорит, проговори, скажи пророчество, изреки пророчество. А вы, конечно, знаете, что когда мы молимся, очень часто Дух тебя поведет в том, чтобы провозглашать, чтобы пророчествовать. Вот, именно этими молитвами некоторые вещи созидаются в духовном мире. И даже то, что мы имеем армию верующих только сегодня, это просто благодаря молитве. Потому что никто не придет к покаянию, если прежде всего Бог его не снимет это покрывало, которое закрывает его глаз. И никто не придет к покаянию, пока сильнейшего не будет связан. Сильного не будет связан. Сильнейшим. И это все происходит в духовном мире, в молитве. Так что никто не приходит к покаянию, пока ты не высвободишь для покаяния. Допустим, когда вы придете сюда завтра, те из пасторей, которые останутся, это будет хорошее зрелище. Это место будет забитым. Минимум 4, 5 или 6 тысяч человек будет завтра. А вообще это в мае мы планируем уже не бизнес. Божьей благодатью мы будем уже в мае 20 спорта. Потому что раз в месяц мы собираем всю нашу церковь. И это будет завтра. И каждое воскресенье месяца. Каждое первое воскресенье месяца. И дай Бог, что в мае мы уже будем 20 спорта собираться. И мы изрекаем пророчество. Но пока что завтра мы будем здесь. И весь армия, которую вы видели, это только благодаря молитве. Мы на ночной молитве здесь сражаем за их душу. И они приходят.
Очень часто многие пастыря приходят ко мне и говорят, сколько мы раздали брошюр, о, Боже мой, сколько мы раздали газет, сколько мы проповедовали по телевизору, 1 000 000 брошюр. Но только 10 человек пришел и 100 000 брошюр. Вы знаете почему? Вы еще не отпустили их с духовного мира. Они еще под гнетом сатаны. Вы должны сначала этих людей высвободить, чтобы они могли прийти. А тут ты можешь раздать газету до завтра. От 1 000 000. И можешь вообще никто не появится. Если 10 человек пришли, тебе повезло. Потому что никто не пойдет к Богу, к Иисусу, если только Бог Отец не даст. Только если Бог Отец даст. Только кого Бог призовет. Кого Отец призовет. А Он призовет их только после того, как ты сделаешь свою сторону. Молитвенно развязать их. И сделать их уши способными слушать. И их сердце способными принять. Вы со мной? Так что это все происходит, когда ты молишься. Это все происходит, когда ты молишься. Как лидер, ты берешь бремя молитвы. И ты стоишь неуступно. Ты знаешь, что Бог что-то совершает через твои молитвы. Аминь. Я думаю, что нормально я говорю, не слишком сложно ничего. Я закончу скоро, не смей. Следующее. Это 5, наверное, или какой? А? 5, да. Человек, у кого проблема с горлом, я думаю, что это серьезная проблема. Не просто с горлом, а внешне, но на горло, это шея. Это либо щитовидка, по-моему, это даже не столько щитовидка. Похоже на... Нет, это похоже на более серьезные болезни. Чуть не доходит до раковой стадии. Серьезно, на шее. Если это вы, положите руку. Положите руку сюда. Потому что это уже начало иметь какие-то сигналы, какие-то, я не знаю, на вашу голову иногда дает вам головные боли, иногда вся ваша правая сторона выглядит почти как замороженная или, что-то подобное, влияет на вашу правую сторону лицо и головы. Положите руку на себя. Именем Господа Иисуса я запрещаю эту болезнь. Я выпускаю вас на свободу и повелеваю, чтобы сила исцеления разрушила эту болезнь и приняла здравие Божие. Щитовидки или зоб, как вы вас называли, или рак, удалитесь вон во имя Иисуса. Решено, дорогой. Так, следующее. 5 пункт. Молитва и стабильная, сильная молитвенная жизнь лидера принесет силу Божью, действие твоей жизни. Вот, слава Богу, может быть, потому что я как раз отель говорит об этом, Бог дал это слово знание. То есть, твоя личная жизнь будет действовать регулярно силой Божьей. И в жизни твоего служения. Допустим, в нашей церкви я всегда молюсь за нужды людей. Но иногда я могу не молиться даже. Я могу просто... Слушайте, братья. Даже здесь, в нашей церкви, сила Божья так всегда постоянно действует, что это не зависит от меня вообще. Я могу молиться, я могу не молиться, и люди будут исцеляться. Допустим, мы имеем мы имеем ночные молитвы. И мне но Божья благодать так всегда действует в церкви, что у нас то, что на служение каются, но каждое воскресенье, наверное, только в центральной церкви. Я не считаю теперь другие церкви наши, которые в Киеве. То тут в центральной церкви, наверное, до 100 человек каждое воскресенье. То и каждый четверг, может быть, 50 человек или 100 человек тоже иногда бывает. То это в среднем. То даже то, что меня начало удивить в последнее время, это то, что даже на те собрания, куда мы не приглашаем людей, мы даже не хотим, чтобы неверующие были там. Допустим, ночные молитвы, нелепо пригласить неверующих. Но все равно мы даже не приглашаем их, они находят нас, и каждый ночные молитвы, по крайней мере, 20, 15, 25 человек каются. Это на ночной молитве. Ты даже не знаешь, куда они находят, и как они попадают туда. И мы решили начинать делать призыв покаяния. Мы раньше это даже не делали, мы думали зачем.
Но когда мы видели, что это превратилось в нормальные, обыденные вещи, что Бог просто находит, и когда мы их не искали. Это то, что стабильная, промоленная атмосфера церкви делает. Это то, что делает. Даже на лидерском иногда некоторые люди просто откуда-то вырвутся и пойдут в зал. Я уже говорю, не знал, что делать. Еще на лидерской пока я не делатель, что ли. Я, конечно, еще не решился. Но когда Божья благодать в действии все время, тебе не надо потеть слишком много. Дух Святой сделает большинство дел впереди тебя. Кто-нибудь здесь? Так что очень важно и полезно, как лидеры, чтобы мы имели очень хороший, стабильный, дисциплинированный образ молитвы. Молитвенная жизнь. Так что, можно в этом месте писать, можно здесь то, что высвободи силу Божью в твоей личной жизни и в жизни твоей общины. Деяния апостолов 4:31. Молитва приносит силу Божью в действие. Следующий этап, следующая молитва, следующий это самый пункт. Получается 6, да? Дух Святой, нет, 5, это то, что принесет Божью силу в твою жизнь и свое служение. 6, послушайте внимательно, это следующий этап, это следующий 6 пункт. Твоя огненная и эффективная молитвенная жизнь очищает атмосферу общества или города от всякого зла. Вы знаете, что весь мир лежит во зле. Только благодаря удерживающему вся гармония какая-то еще сохраняется. Но когда удерживающий будет свято, это церковь. Когда церковь будет свята, а кто такой церковь? Это верующий. Это благодаря верующим, пока здесь какое-то добро еще есть, которое побеждает и приносит какой-то баланс. И мы это не видим обычно, но то, что мы молимся, и количество молитв, которые наполняют город, они поражают, да? Они поражают и уничтожают до известной меры, влияние зла над этим городом. Это как дезинфекция идет. Это дезинфекция, или как можно это говорить? Да, профилактика духовная идет через твою молитву. Это духовная дезинфекция. На самом деле. То есть Дух Святой начинает просто проходить, резать и уменьшать влияние зла над этим городом. Или над определенной атмосферой, над определенной, духовной атмосферой. Вот это есть те вещи, которые мы должны, как духовные люди, понять, что происходит. Они все равно происходят. И когда мы молимся, Бог это делает. Дух Святой это осуществляет. 2 Коринфянам 10:34. Просто запишите. 2 Коринфянам 10:34. Следующий пункт, 7, это последний. Ваша доступная молитва и стабильная, сильная молитвенная жизнь церковь обеспечивает победу Евангелия. Обеспечивает победу. То есть свободное проповедование Евангелия. Или победу Евангелия. Что значит победу Евангелия? Распространение Евангелия. Принятие Евангелия. Возможность для Евангелия. То эти все молитвы обеспечивают эти вещи. Обеспечивают их. Так что ты не знаешь, каким образом Бог решил или решит использовать твою молитву в данный момент или в определенный этап. Но Евангелие от Матфея 9:38. Иисус говорит, молитесь, потому что Он знает. Он говорит, молитесь, чтобы Господин жатвы весла делателя на жатву свою. То есть Он просто говорит, молитесь.
Потому что Он знает, что когда мы молимся, что-то происходит. В том числе, что Господин жертвы начинает реагировать по молитве святых на то, чтобы поднимать делители на него. Так что, братья и сестры, если есть что-то, над чем нам нужно работать, как лидеры, это работать над тем, чтобы иметь сильную, стабильную молитвенную жизнь. Это даст такую свободу твою церковь. Это принесет огромную невидимую победу в духовный мир на твоем служении. Это даст духовную, обеспечит духовную спокойную атмосферу в обществе. И так легко тогда будет жить и трудиться для Господа. И меньше бремени на вас, как на служителя. Давайте станем, будем молиться. Давайте поблагодарим Господа за эту конференцию. И за все то, что Он открыл нам. За ободрение, за помазание, за благословение. Вы можете посвятить себя Богу в области молитвы. И сказать: Господь, я хочу, чтобы молитва и моя молитвенная жизнь пришла на место. Заняла должное, респектабельное место. Прошу Тебя об этом, Господь. Помоги мне, Господь. Помоги мне, Господь.